Магия слова. Цезарь Боляк. Борщинный крестьянин. Ох, к земле нас приковали крепкой цепью навсегда. Нам бесплатно не давали даже воду из пруда. Что вокруг нас все чужое, тяжек барщины рем. Гнемся над сахою, нищими домой идем. Мы всю жизнь для господина, вещь его, рабочий скот. Раб иль сена, все едино, шел бы барину доход. Крепостной, семьей вместе, бык с коровой и телком, приложение к поместью в списке значится одном. Баре, коль случится, рады подороже нас продать, если ж перебиться надо, и в аренду можно сдать. Старый, малый, знай работой для господ своих года, и чем больше льется пота, тем жаднее, господа. Из рабов несчастных соки день и ночь помещик жмет, а получит чин высокий, он же с нас налог дерет. Он же в министерском сане грабит нас, проклятый враг. Век терзать нас не устанет троеликий вурдалак. Что им совесть, что им братство, ценят труд наш, как хотят. Дети наши, их богатство, руки наши, барский клад. И для прихоти любовной, или на бальный туалет, тратят бары хладнокровно труд наш за десяток лет. Мы работаем, как пчелы, собирающие мед. Господам наш труд тяжелый все их благо создает. Закрома полны в амбаре, сыт, доволен и хмелен. Гонит мужиков боярин, словно пчел от меда вон. Не хотим трудиться даром, труд за землю отдаем. Что носили мы боярам, все себе теперь берем. Мы свою добыли долю, цепь валяется в пыли, и хозяин ныне в поле, только труженик земли. Лишь одно железо может полю хлеб помочь родить. Лишь железо силы множит, чтобы хлеб наш сохранить. Понапрасну шли к вельможам, мы за правом, за своим. Сами мы себе поможем, сами правду защитим. Магия слова.